Merci à tous de votre présence et je veux dire la joie que j'ai à de nouveau pouvoir prendre la parole dans cette assemblée, rassemblée par les mêmes valeurs et le même souci de construire un avenir. Большое спасибо. Я хочу разделить большую радость снова быть здесь, снова обращаться к этой аудитории, которая собрана одной и той же заботой вместе строить будущее на тех же ценностях. Je voudrais donner d'abord la parole à un théologien français contemporain que vous connaissez, je pense, Henri de Lubac. И в первую очередь я хочу дать слово французскому богослову, которого, наверное, многие из вас знают, Анри де Любак. Il écrit: Il arrive assez souvent qu'on raisonne comme si tout le mystère était du côté de Dieu, tandis que rien dans l'homme n'échapperait aux prises de l'expérience et de la raison. Цитата. Часто бывает так, что мы размышляем таким образом, как будто бы вся тайна была на стороне Бога, тогда как ничего не оставалось бы в человеке, что ускользало бы от опыта разделенного и продиктованного естественным разумом. Tu as traduit tout? Oui, non, Voilà, d'accord. Ouais. Toute notre nature nous serait transparente et nous tiendrions la clé de tout ce qu'elle nous manifeste. Il y a là une illusion. Часто бывает так, что мы мыслим, как будто бы все в нашей природе было прозрачным, и ничто не и мы владели ключом того, что эта природа выражает. Но это иллюзия. Qui pourrait, s'il réfléchit, s'en tenir à un pareil découpage? L'homme lui-même est infiniment profond. Если задуматься, кто мог бы ограничиться подобным разрезанием? Если задуматься, человек сам по себе бесконечен. Pascal est quelqu'un qui rejoint Dieu à partir du mystère de l'homme. Паскаль – это кто-то, кто приближается к Богу с помощью тайны человека. Et je voudrais donner la parole à une deuxième personne, une philosophe française contemporaine, presque, enfin, Simone Weil. Я хотела бы вслед за этим дать слово еще одному человеку, французскому философу, практически нашей современнице, Симоне Вейль. Elle écrit: La contradiction essentielle dans la vie humaine, c'est que l'homme, ayant pour être même l'effort vers le bien, est en même temps soumis dans son être tout entier, dans sa pensée comme dans sa chair, à une force aveugle, à une nécessité absolument indifférente au bien. La première phrase. Существенное противоречие в человеческой жизни состоит в том, что человек, устремляясь всем своим существом к благу, в то же время подвержен в своем собственном существе, в полноте своего существа, в своей мысли, а также в своей плоти, слепой силе, некоторой необходимости, которая абсолютно чужда блага. Nous en avons eu hier soir une expérience quand, sur le tableau, on a déployé tout l'éventail sémantique de la dignité humaine, et puis on a fermé le tableau et on a déployé l'éventail sémantique de la perte ou de la négation de la dignité humaine. Вчера вечером у нас было доказательство этому, когда мы открыли доску и развернули на ней весь спектр, весь веер семантических
значений, связанных с достоинством, а затем закрыли доску и увидели, что точно так же можно выстроить ряд тех явлений, которые отрицают ее. En langage pascalien, cela s'appelle grandeur et misère de l'homme. На языке Паскаля это значит величие и немощь, малость человека. La grandeur et la misère sont deux notions contradictoires. Величие и немощь – это два понятия, противоположные друг другу. La contradiction met l'esprit humain devant l'absurde. Противоречие выставляет ум человека перед абсурдным. Et alors, ou bien on se résigne à l'absurde, И таким образом мы либо поддаемся, соглашаемся на абсурдное, ou bien on essaie de concilier les contradictoires. либо мы стараемся примирить противоречия. Mais Simone Weil nous dit qu'il y a deux manières différentes de tenter de dépasser l'absurde. И Симона Вейль говорит о том, что есть два возможных пути для попытки преодоления абсурдного. Il y a un usage légitime et un usage illégitime de la contradiction. Есть легитимное использование противоречия, но может быть и иллегитимное. L'usage illégitime consiste à associer des pensées incompatibles comme si elles étaient compatibles. Нелегитимное заключается в том, когда мы стараемся понятия, которые противоречивы, свести в некоторую целостную картину, как будто бы существует возможность для того, чтобы сделать их сочетаемыми. L'usage légitime consiste d'abord à essayer d'éliminer, si possible, un des deux termes. А легитимное использование заключается в попытке, если она возможна, в том, чтобы начать с упразднения одного из противоречащих понятий. Je peux éliminer la grandeur et dire que l'homme est un fétu de paille. Я могу упразднить величие и сказать, что человек спаян из разных элементов. Je peux éliminer la misère et dire que l'homme est son propre artisan et son créateur de lui-même. Я могу упразднить немощь и сказать, что человек сам себя творит, сам себе является ремесленником. Mais dans les deux cas, le réel résiste. Но в обоих случаях реальность сопротивляется. Alors, dit Simone Weil, il faut alors reconnaître la contradiction comme un fait. И в таком случае, говорит Симона Вейль, необходимо признать противоречие как факт. Puis, je cite, il faut s'en servir comme d'une pince pour entrer par cette contradiction en contact direct avec le domaine transcendant de la vérité inaccessible aux facultés humaines. И затем, говорит она, этим противоречием, этим фактом следует воспользоваться как деликатными щипцами, Entrer en contact чтобы direct. вступить в прямую связь с пространством трансцендентного, пространством недостижимой, с пространством истины, недостижимой для способностей человека. Il s'agit d'un contact entre l'esprit et ce qui le dépasse, ce qui n'est pas pensable. Ce contact est surnaturel, mais il est réel. Это прямое вхождение в прямое отношение между тем, что доступно разуму, и тем, что его превышает. И это отношение реально, потому что речь идет, опять-таки, о сверхъестественном, но реальном. Je crois que Simone Weil et le père de Lubac nous donnent les deux clés pour entrer dans la démarche de Pascal. Мне кажется, что
Анри де Любак и Симон Вель дают нам две идеи, которые помогают подступиться к идее Паскаля. Qui est Pascal? Кто такой Паскаль? Vous avez le portrait de Pascal peint par un de ses contemporains, Philippe de Champaigne. Перед вами портрет Паскаля, написанный одним из его современников Филиппом Шампенем. Et ce portrait nous dit déjà beaucoup de choses. И этот портрет уже о многом говорит. On voit un homme jeune. Мы видим молодого человека. Pascal est mort à 39 ans. Паскаль скончался в 39 лет. Il a gardé la fraîcheur et l'élan des jeunes créateurs. Он сохранил свежесть и энергию молодых творцов. On voit un homme qui est fondamentalement un regard. Мы видим человека, которого фундаментальным образом определяет взгляд. Pascal est un homme qui veut voir. Паскаль — это человек, который хочет видеть. On peut dire que son œuvre, les pensées, sont une dramaturgie de la liberté et de la dignité humaine. Можно сказать, что его творчество является драматургией de la dignité et de la liberté. Является драматургией человеческого достоинства и свободы. Son contemporain Descartes, pour penser bien, ferme les yeux et s'enferme dans un cabinet de réflexion. Современник Декарта, как правило, закрывается в кабинете, прячет взгляд для того, чтобы сосредоточиться на предмете своего исследования. Pascal, pour penser, ouvre les yeux. Паскаль для того, чтобы мыслить, широко раскрывает глаза. Il dit qu'on voit, qu'on imagine, qu'on se représente, qu'on regarde. Он говорит постоянно в своих текстах: давайте посмотрим, следует присмотреться, можно представить и так далее. Il veut recevoir ce qui est donné. Он хочет получать то, что дано. Il veut obéir aux faits. Он хочет следовать и быть верным фактам. En cela, il est à la fois fidèle à la révolution scientifique de son temps et fidèle et peut-être prophète pour nous aujourd'hui. В этом смысле он верный ученик той научной революции, современником которой он был, и также, может быть, в силу этой способности он является пророком для нашего времени. Ce donné, il va le saisir de manière immédiate. C'est davantage un homme de l'intuition qu'un homme de la déduction. То, что дано, он в первую очередь схватывает непосредственно. Он во многих смыслах скорее человек интуиции, чем дедукции. C'est pourquoi, pour lui, l'organe essentiel de la connaissance, c'est ce qu'il appelle le cœur. Поэтому для него главным органом познания является сердце. Mais le cœur n'est pas simplement le lieu des émotions, le cœur est le lieu de la saisie, de la profondeur de l'être. И в этом смысле сердце понимается не как место чувствительного, а место схватки глубины человечности. Mais Pascal sait très bien que pour bien voir, il faut bien se situer. Но Паскаль хорошо понимает, что для того, чтобы хорошо видеть, нужно хорошо себя расположить. То есть находиться в хорошем Pour месте. bien voir un tableau, il y a un point, il ne faut pas être trop près, il ne faut pas être trop loin, il y a une juste distance. Для того, чтобы хорошо рассмотреть картину, нужно быть не слишком близко, не слишком далеко. Есть одно место, из которого картина открывается наилучшим образом. Et donc la question est, où faut-il se situer pour bien voir l'homme? И вопрос такой: где необходимо расположиться для того, чтобы наилучшим образом видеть человека? Voilà la réponse de Pascal. Вот ответ Паскаля. Все наше достоинство состоит в том, чтобы его помыслить. Bien situer l'homme, c'est le saisir dans sa dignité.
Хорошо расположить человека – это охватить его в его достоинстве. La dignité de l'homme n'est pas quelque chose qu'on voit avec nos yeux empiriques. Достоинство – это не нечто такое, что мы видим, наблюдаем с помощью наших эмпирических глаз. Elle n'est pas mesurable, elle n'est pas numérisable. Ее нельзя измерить, ее нельзя перевести в количественную составляющую. Pascal nous dit, la dignité de l'homme, c'est la pensée qui la constitue, et c'est donc la pensée qui peut la saisir. То, что конституирует достоинство, это мысль. И значит, именно мысль может ее охватить. Le lieu propre de l'homme, ce qui lui donne sa dignité, ce qui en fait une personne et non pas une chose, c'est bien le « je pense ». Et là, Pascal et Descartes, sur ce point, sont d'accord. Место, которое позволяет охватить человека, то, что позволяет зафиксировать его достоинство, это пространство «я мыслю». И в этом «я мыслю» можно сказать, что Паскаль и Декарт согласны между собой. Mais la question rebondit. Qu'est-ce que c'est que la pensée? Но опять-таки прорывается вопрос, а что значит мысль? C'est une question très importante pour nous aujourd'hui, Это сегодня для нас очень важный вопрос. parce que nous sommes contemporains d'un extraordinaire développement de la pensée scientifique. Потому что мы живем во время удивительного развития научной мысли. Avec comme corollaire l'extraordinaire développement de la technologie. И за этим следует удивительное развитие технологий. Pascal est quelqu'un qui, pour répondre à la question « qu'est-ce que cette pensée qui nous donne la dignité ?» va convoquer à la fois les sciences, la philosophie et la théologie. Паскаль для того, чтобы ответить на вопрос, чем является мысль, обратиться одновременно и к науке, и к философии, и к богословию. Il est donc quelqu'un qui ne renonce pas à penser. Таким образом, он является кем-то, кто не отказывается, не уклоняется от мысли, от процесса мышления. Si la dignité de l'homme est dans la pensée, je ne dois pas avoir peur de penser jusqu'au bout. Если достоинство человека заключено в мысли, то я не должен бояться мыслить до конца, доходить до границ. Et je dois essayer de vivre selon ce que je pense. И я должен стараться жить в соответствии с тем, как я мыслю, что я мыслю. C'est pourquoi Pascal, dans les pensées, d'abord le titre, mais dans les pensées, parle souvent à la première personne, je. И именно поэтому Паскаль в мыслях, опять-таки, название часто мыслит в первом лице «я». On ne peut pas faire de la dignité, ça a été dit déjà tout à l'heure, simplement un objet externe. Как уже мы слышали сегодня, и мы не можем из достоинства сделать просто внешний объект. La dignité, il faut la vivre et en parler. Достоинство нужно проживать и говорить о нем. Pascal a un sens aigu de ce que la pensée humaine est une tâche jamais achevée. У Паскаля есть острое понимание того, что мысль человека – это никогда до конца недостижимая задача. Vous savez sans doute qu'il est mort avant d'avoir achevé son grand projet d'une apologie de la religion chrétienne. Вы, наверное, знаете, что он умер до того, как довел до конца свое главное, свою важную задачу написания апологии христианской мысли. Le livre des pensées est un livre en miettes. Его книга, которую мы знаем, «Мысли», это фрагмент, состоит из крошек.
Peut-être que cela a un sens qui n'est pas seulement biographique. Возможно, это имеет не исключительно биографический смысл. Peut-être est-ce une manière de comprendre que la tâche d'unifier ces pensées revient au lecteur. Возможно, это тоже способ, который помогает нам понять, что задача собрать в единое целое то, что предлагает Паскаль, стоит перед читателем. Et que le lecteur lui-même n'arrivera jamais à faire une synthèse achevée. И что сам по себе читатель тоже никогда до конца не сможет воспроизвести законченный синтез этих мыслей. C'est pourquoi j'ai choisi cette sculpture de Rodin, Поэтому я выбрала эту скульптуру Родена, à laquelle il a donné le titre La pensée, которую он назвал «Мысль». et il symbolise cet effort, vous voyez, de dessiner la figure humaine tout en sachant que une partie du bloc reste inachevable. И она символизирует это усилие человека достичь какой-то формы в осмыслении, достичь какой-то воплощения, но всегда какая-то часть остается недостижимой. Alors, comment aborder l'œuvre de Pascal? Как подступиться к творчеству Паскаля? Je voudrais vous proposer deux entrées. Я хочу предложить вам две вводные. Une entrée par le dedans et une entrée par le dehors. Одну внутреннюю, другую внешнюю. Une entrée par le dedans parce que les pensées sont la trace d'une double, même d'une triple, enfin disons d'une double expérience spirituelle. Внутреннюю вводную, потому что мысли являются следом двойного духовного опыта Паскаля. Le 24 mars 1656, dans la chapelle de Port-Royal de Paris, la nièce de Pascal, Marguerite Perrier, est miraculeusement guérie d'un cancer, enfin d'une fistule qu'elle avait à l'œil. Le 24 mars. 24 mars 1656. 24 марта 1656 года племянница Паскаля была удивительным образом исцелена чудом святого Терния. Et Pascal commence à s'interroger sur le rôle des miracles dans la foi. И Паскаль начинает размышлять о месте La place des miracles dans l'accès à la foi. О месте чудес в подходе к вере. Et on dit que cela a été le point de départ de son projet d'apologie. И говорят, что это была исходная точка для его проекта апологии. Même si très vite, la question des miracles devient latérale, pas secondaire, mais latérale par rapport à la question de l'homme. И даже несмотря на то, что в скорости тема чуда становится параллельной, чтобы не сказать второстепенной, а на первый план выходит вопрос о человеке. Il faut donc remonter un peu plus haut pour trouver la vraie source. Значит, нужно вернуться еще к более раннему периоду, чтобы найти настоящий источник. Il faut remonter au 23 novembre 1654. Нужно вернуться к дате 23 ноября 1654 года. L'expérience fondatrice, ce qu'on a appelé ensuite la nuit de feu de Pascal. Основоположный опыт, то, что затем назвали огненной ночью Паскаля. Une expérience spirituelle qu'on peut appeler mystique, Духовный опыт, который вполне можно назвать мистическим, que Pascal a vécu dans cette nuit du 24 novembre. который Паскаль пережил в эту ночь, 23 ноября. Et
dans laquelle il a découvert la grandeur de l'âme humaine. Ночь, в которую он открыл величие человеческой души. La source la plus profonde de la dignité de l'homme nous est donnée dans ce texte. Наиболее ясным образом источник человеческого достоинства дан нам именно в этом тексте. Ce texte, à la mort de Pascal, on a retrouvé 2 copies. Этот текст после смерти Паскаля нашли в 2 копиях. Là, vous voyez tout de suite la différence Вы сразу entre les видите deux. C'est le разницу même между texte, c'est ними. presque le même Это texte. один и тот же текст, практически один и тот же текст. Le texte de gauche est écrit par quelqu'un qui est saisi d'une émotion bouleversante. Слева мы видим текст, записанный кем-то, кто охвачен переворачивающим волнением. Il est tellement bouleversé que son écriture éclate. Он настолько взволнован, что его письмо взрывается. Le texte de droite est la copie à tête reposée, après coup, du texte de gauche. Текст справа – это текст уже написанный на свежую голову, когда он отошел от первого впечатления. Ce texte était à l'intérieur de ce texte, Этот текст был вложен в этот текст, plié, сложенный вдвое. et Pascal avait inséré dans son vêtement, dans la doublure de son vêtement, ces 2 textes. И Паскаль хранил их в подкладке своей одежды, носил их всегда с собой. Et quand il changeait de vêtement, décousait et recousait le texte. Когда он сменял одежду, он разрывал подкладку и перекладывал текст. C'est vous dire l'importance que cet événement a eu dans la vie de Pascal. Это свидетельствует о важности этого события для Паскаля. Si vous regardez et si vous comparez les 2 textes, Если присмотреться и сравнить оба текста, vous voyez quelques différences. можно увидеть некоторое различие. Peut-être je vais le lire, hein, parce que les gens n'ont pas. Наверное, я прочитаю его. L'an de grâce 1654. Lundi 23 novembre, jour de Saint-Clément. Jour de Saint-Clément, c'est pourquoi Saint-Clément est là. Лето от Рождества Христова 1654 года. Понедельник, 23 ноября, день Святого Климента. И поэтому Климент сегодня с нами. Je vais le prendre là parce que c'est plus facile pour moi de le lire. Буду читать по книге. Si je le retrouve. C'est quel numéro? C'est très difficile de trouver les pensées parce que c'est jamais dans le bon ordre. У Паскаля очень сложно найти мысли в книге, потому что они всегда вперемешку. Voilà. Depuis environ 10h30 du soir jusqu'à environ minuit et demi. Начиная примерно с 10 часов с половиной до половины первого ночи. Feu. Огонь. Lis-le déjà en russe. Non, ça ira pas ensemble, on va pas avoir le temps. Просто прочитаю Si tu тогда l'as en по-русски. russe. Огонь. Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Иакова, а не философов и ученых. Уверенность, чувство, радость, мир. Бог Иисуса Христа. Deum meum и Deum sestrum. Твой Бог будет моим Богом. Забвение мира и всего, кроме Бога. Его можно обрести только путями, указанными Евангелием. Величие души человеческой. Праведный Отче, мир не познал тебя, а я познал тебя. Радость, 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 слезы радости. Я отдалился от него. Querunt me fontem aquae viva. Боже мой, оставишь ли меня? Да не буду разлучен с ним вовеки. Сия же есть жизнь вечная, да знают Тебя, единого истинного Бога и посланного Тобой Иисуса Христа. Иисус Христос, Иисус Христос. Я разлучился с Ним, я от Него бежал, отрекся, распинал Его, да не разлучусь с Ним вовеки.
Хранить его можно только путями, указанными в Евангелии. Отречение полное и сладостное, полная покорность Иисусу Христу к моему духовнику, и моему духовнику. Вечная радость за один день подвига на земле. Non obliviscar sermones tuos. Amen. Voilà, on pourrait passer 3 heures rien que sur ce texte. Можно было бы только 3 часа разбирать этот текст. Mais je remarque juste quelques petites choses. Остановлюсь лишь на маленьких деталях. D'abord, quand Pascal le recopie, la petite croix là-haut devient une croix glorieuse. Во-первых, маленький крестик, который в первой версии быстро Паскаль начертил, во второй версии становится уже крестом в славе, крестиком в славе. Il y a quelques mots que Pascal écrit en gros. Есть лишь несколько слов, которые Паскаль выделяет крупным. Feu, огонь, Dieu de Jésus-Christ, Бог Иисуса Христа, Jésus-Christ, Jésus-Christ. Иисус Христос и Иисус Христос. Toute l'œuvre de Pascal va être christologique. Все творчество Паскаля будет христологично. Ensuite, vous avez plusieurs citations de l'Écriture sainte. Также здесь есть несколько цитат из Библии. Ces citations font partie du texte. Эти цитаты являются частью текста. Pascal va être profondément habité par la parole de Dieu. Паскаль будет глубоко питаться в своей жизни, в нем глубоко обитает Слово Бога. Pascal est un des plus grands génies de la langue française. Паскаль один из величайших гениев французского языка. Mais ici, il est même plus capable de faire une phrase. А здесь мы видим, что он даже не в состоянии закончить одно предложение. Nous sommes en face d'une parataxe, les mots à côté les uns des autres. Мы видим просто с явлением, слова следуют одно за другим, располагаются просто рядом. Certitude, certitude, sentiment, joie, paix, Dieu de Jésus-Christ. Уверенность, радость, мир и Бог Иисуса Христа. Le texte fait un contraste entre Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, non des philosophes et des savants. Мы видим, что текст подчеркивает контраст, который существует между Богом Авраама, Исаака и Иакова, а не Богом философов и ученых. Il faut bien comprendre cela. Нужно остановиться на этом. Ce n'est pas un rejet de la science et de la philosophie. Это не свидетельство того, что он отбрасывает науку и философию. Mais c'est la trace d'une expérience de rencontre existentielle entre Pascal et le Seigneur. Но это след экзистенциальной встречи между Паскалем и Господом. Dieu n'est pas pour lui d'abord un principe à connaître, Бог для него в первую очередь это не принцип, который следует познать, mais une personne qu'il a rencontrée. а личность, которую он повстречал. Et c'est cela qui lui permet de dire grandeur de l'âme humaine. И это то, что позволяет ему сказать величие человеческой души. Paul Claudel écrit quelque part, il écrit à Jean-Louis Barrault dans une lettre, Поль Кладель в одном из своих писем к Жан-Луи Баро пишет: l'âme est une chose capable de prendre feu. Душа – это нечто, что способно загореться огнем. Elle n'est même faite que pour cela. На самом деле она лишь для этого и существует. Ce feu porte un nom, il s'appelle la joie. У этого огня есть имя, и это имя – радость. Et quand la chose se produit et que l'esprit tombe sur elle, elle ressent une telle joie, il lui est arraché un tel cri.
И когда это происходит, и когда дух касается ее, трогает ее, она чувствует настолько сильную радость, что взрывается сильнейшим криком. Je ne sais pas si Claudel pensait à Pascal et à la nuit de feu quand il a écrit cela, mais c'est le meilleur commentaire que je connaisse de la nuit de feu. Я не знаю, думал ли Клодель о Паскале, когда писал эти строки, но для меня это лучший комментарий к той огненной ночи, о которой свидетельствовал Паскаль. Alors Pascal va engager toute son intelligence de scientifique, de philosophe et de théologien pour révéler à d'autres cette grandeur de l'âme humaine. И Паскаль обратит все свои философские, богословские, научные знания для того, чтобы засвидетельствовать для других о величии человеческой души. On pourrait dire, pour redonner à l'homme, son contemporain, le sens entier de la dignité de la personne humaine. Можно сказать, что все его творчество обращено к тому, чтобы засвидетельствовать, по-новому раскрыть современному ему человеку смысл достоинства в его целостности. Alors, qui est le contemporain de Pascal? А кто этот современник Паскаля? Et là, je voudrais évoquer le contexte non plus intérieur, mais extérieur. Здесь я хочу обратиться к второй вводной теме, уже не внутренней, а внешней. Passe le suivant. Ce contexte, je vais retenir deux aspects de ce contexte, le contexte scientifique et le contexte religieux. Я остановлюсь на двух штрихах этого контекста, научном и религиозном. D'abord, le contexte scientifique. Начнем с научного. On est au XVIe et au XVIIe siècle en Europe, au moment de la naissance et du développement de la pensée scientifique dont nous vivons toujours. Мы находимся на границе 16 и 17 века в момент зарождения того научного знания, в эпоху которого живем и мы. Les grands noms de l'époque, c'est Copernic, Galilée, Великие имена эпохи – это Коперник и Галилей, qui révolutionnent l'image du monde. которые переворачивают представление о мире. C'est Tycho Brahe, dont les observations, la précision des observations astronomiques permet justement la modification de cette image du monde. Это Тихо Браге, точность исследований которого в сфере в астрофизике позволяет опять-таки по-новому начертать этот мир. Puis Kepler et Newton qui vont donner l'outillage intellectuel qui permet de comprendre rationnellement cet ordre du monde. А затем Кеплер и Ньютон, которые дадут инструментарий для того, чтобы осмыслить и сформулировать этот новый мир. Un peintre contemporain de Pascal a su mettre en image cette transformation. Художник, современник Паскаля сумел выразить, передать это изменение. C'est Vermeer. Это Вермеер. Vermeer représente le géographe. Ce sont deux tableaux contemporains. Il y en a un qui est au Louvre et l'autre, je crois, à Amsterdam. Как вы видите, это две картины одного года. Одна из них находится в Лувре, а вторая, мне кажется, в Амстердаме. L'un représente donc un géographe et l'autre un astronome. Géographe et astronome. Vous savez que dans le cosmos des anciens, il y avait le monde sublunaire et le monde supralunaire. Вы знаете, что в космосе античном был мир лунный и надлунный. Ces deux mondes avaient deux statuts ontologiques différents. И у этих двух миров был разный онтологический статус. Et ne relevaient donc pas du même genre d'approche et de connaissance. То есть они требовали двух разных подходов и знания.
Il y avait le monde sublunaire, qui était le monde du devenir, du changement, de l'approximation. Мир под Луной – это мир изменений, это мир приблизительных вещей. Oui, l'approximation. Et le monde supralunaire, qui était le monde de l'éternel, de la connaissance vraiment scientifique. И мир над Луной, мир вечного, мир полноты знания. Qu'est-ce que vous voyez ici? Что вы видите здесь? L'un s'occupe de la terre, l'autre s'occupe du ciel. Один занимается землей, другой занимается небом. Ils s'en occupent de la même façon. И они подходят и к тому, и к другому одинаковым образом. Ils s'en occupent avec des représentations nées de l'observation et de la mesure. Они отталкиваются от репрезентаций, которые рождены наблюдением и описанием. On peut dire que la révolution scientifique a 4 aspects. Можно выделить 4 аспекта научной революции. Le plus visible, celui que tout le monde connaît, c'est la nouvelle image du monde. Наиболее видимый, тот, который хорошо всем известен, это новая картина мира. Un nouvel espace ouvert à l'infini et dans lequel la Terre n'est plus au centre. Новое пространство, открытое к бесконечности, в котором Земля уже не является центром. Mais les 3 autres aspects sont tout aussi importants. Но остальные 3 аспекта не менее важны. À savoir, premièrement, de nouveaux moyens techniques d'investigation du réel. Новые технические возможности изучения реальности. Ici, vous avez simplement un compas. Здесь вы видите просто компас. Mais les grandes découvertes technologiques du XVIe et du XVIIe siècle, c'est la lunette astronomique, Galilée. Alors il y a des taches sur la Lune. Ah, mais alors, le monde sublunaire, ça va pas, ça va plus. Но другие 2 великих изобретения той эпохи – это телескоп, когда люди обнаруживают пятна на Луне, говорят, ну если на Луне пятна, значит с ней не все так в порядке, как мы думали. Le monde est démultiplié dans l'espace. Мир размножается в пространстве. Et deuxièmement, le microscope. А вторая вещь – это изобретение, это микроскоп, qui nous révèle l'infiniment petit. который открывает нам бесконечно малое. Deuxièmement, un nouvel outillage théorique. Во вторую очередь, новый теоретический инструментарий. Les mathématiques sont beaucoup plus vieilles que le XVIe siècle. Математика намного более древняя наука, чем Mais ce qui est nouveau, c'est 2 choses. C'est l'application des mathématiques à l'expérience. Но то, что новое, это применение математики к опытам. Et puis la double découverte du calcul intégral et des probabilités. И второе открытие – это открытие интегрального подсчета и вероятностей. C'est-à-dire la maîtrise rationnelle de l'infini, calcul intégral, et du hasard, probabilité. То есть рациональное осмысление de l'infini, бесконечного с помощью интегралов и случайного с помощью теории вероятностей. Et l'infini et le hasard, pour les anciens, c'était 2 figures de l'irrationnel. А бесконечное и случайное – это 2 великих фигуры для античности. Et enfin, troisième élément important, même décisif, И, наконец, третий элемент, решающий, qui est la conséquence de tout cela, c'est de nouvelles modalités de la connaissance. проистекающий из всего предыдущего, это новые модальности познания. C'est-à-dire de la source d'autorité du savoir. Это значит источник авторитета знания. La source de l'autorité n'est plus les anciens, Источник – это уже не древние,
mais l'expérience et la mesure. а опыт и мера. Pascal a beaucoup réfléchi là-dessus Паскаль много об этом думал et s'est beaucoup interrogé sur la différence entre la connaissance adéquate à la rationalité scientifique et la connaissance adéquate à la rationalité théologique. Паскаль много об этом думал и много времени уделял соотношению этому адекватному знанию научному и неадекватному знанию философскому, богословскому. Et là, simplement pour vous dire que Pascal n'est pas un spectateur de ces révolutions technologiques, scientifiques et intellectuelles, vous avez là la photo de son invention technologique qui est l'ancêtre de tous nos ordinateurs, la machine à calculer. Son père était contrôleur des impôts à Rouen, donc il passait beaucoup de temps à faire des calculs, et Pascal a voulu simplifier le travail de son père, et il a objectivé les opérations d'addition et de soustraction dans l'ancêtre de toutes nos machines. И просто этот слайд, чтобы показать вам, что Паскаль был не сторонним наблюдателем, но участвовал в этой технологической революции. В частности, здесь на фотографии мы можем видеть его изобретение. Это изобретение, которое предшествовало всем нашим современным компьютерам, машина для исчисления. Его отец был человеком, который подсчитывал налоги в городе Руане, и Паскаль хотел упростить работу подсчетов, поэтому ввел машину, которая отталкивалась от процедур умножения, сложения, вычитания. Parce que c'est la première fois qu'une opération mentale est objectivée dans une machine. Il y avait déjà beaucoup de machines, mais qui objectivaient des opérations physiques. Vous voyez, le levier, la poulie, et puis toutes les... Mais là, c'est une opération mentale. В чем знаковость события? В том, что это впервые машина, которая объективирует умственную операцию. То есть уже было множество других технических изобретений, но которые передавали физические операции. А здесь техника начинает работать с умственными категориями. J'ai mis à côté une citation de Pascal. Nous sommes automates aux 3/4 de nos actions. Я добавила цитату из Паскаля, где он говорит, что мы на три четверти действуем автоматически. Et ça va être un élément important dans sa réflexion apologétique. И это важный элемент для его апологетических осмыслений. Voilà pour une évocation très rapide, beaucoup trop rapide, du renouveau scientifique. Вот вкратце то, что можно сказать об изменении, пришедшем с научной революцией. Je voudrais vous dire quelques mots aussi du renouveau religieux de son époque. Также хочу кратко сказать об обновлении религиозном, коснувшемся его эпохи. Un historien de la pensée religieuse du XVIIe siècle, Henri Brémond, историк религиозной эпохи 17 века Анри Бренон parle à propos du XVIIe siècle d'une invasion mystique. Говорит в связи с 17 веком говорит о мистическом вторжении. Cette invasion mystique est en relation directe avec la contre-réforme catholique qui avait été initiée par le Concile de Trente. Это мистическое вторжение, оно прямым образом связано с контрреформацией, которая отталкивалась от Трентского собора. Et comme toujours, ce sont les saints qui dessinent le renouveau. И как всегда, теми, кто пишут обновления, это святые. Alors j'en ai figuré quelques-uns. Vous avez Sainte Thérèse нескольких d'Avila, выделила. Вы видите святую Терезу Авильскую, qui renouvelle le Carmel et dont la réforme qui se passe en Espagne au XVIe siècle
pénètre au début du XVIIe siècle en France. И она в конце 16 века обновляет орден кармелиток, и это обновление проникает во Францию в начале 17 века. Vous avez Marie de l'Incarnation, Вы видите Марию воплощения. qui est une religieuse ursuline Это монахиня Урсулинка, et qui va partir vers le Nouveau Monde pour évangéliser les Hurons et les, je sais plus, enfin les Indiens précolombiens. она отправилась в Новый Свет для евангелизации народов, которых мы связываем с доколумбийской эпохой. Et puis vous avez les héros de la charité que sont Saint Vincent de Paul et Sainte Louise de Marillac. Затем мы видим святых, которые являются героями дел милосердия, святой Винсент де Поль и Sainte Louise de Marillac, И qui, святая qui Луиза a, де qui a Марильяк. fondé les femmes, les sœurs de la charité. которая основала орден сестер милосердия. Il faudrait citer Saint François de Sales, le grand évêque, Нужно процитировать великого епископа святого Франциска Сальского, Bérulle, Fénelon, Bossuet, etc. Беруль, Фенелон, Боссюэ и так далее. Voilà. C'est important. C'est important parce qu'on n'est jamais saint tout seul, Это важно, что мы никогда не бываем святыми сами по себе, ni théologien tout seul, никогда не бываем богословами et que сами les по себе. pensées de Pascal sont à insérer dans tout ce contexte. И таким образом Паскаль пребывает внутри этого контекста. Alors, de manière plus précise, l'image suivante, Более приближенным взглядом, можно сказать, vous savez qu'au XVIe siècle, il y a un grand renouveau des études bibliques grâce aux humanistes. что в XVI веке начинается новая волна изучения Библии, связанная с работой гуманистов, Et grâce aussi aux courants protestants и благодаря протестантским течениям, qui vont redonner à la Bible toute sa place dans la foi chrétienne. которые возвращают Библии центральное место в христианской жизни. Voilà. La sœur de Pascal dit de lui qu'il savait toute l'écriture pratiquement par cœur. Сестра Паскаля говорит о том, что ее брат практически полностью знал Святое Писание наизусть. Il y a d'autre part ce courant à la fois religieux et spirituel, enfin spirituel avec une dimension politique aussi, de Port-Royal. С другой стороны, мы наблюдаем это течение, которое имело и религиозное, и спиритуальное, политически духовное измерение, Пор-Рояль. Vous en voyez la représentation autour de Paris, hein, c'était à quelques kilomètres de Paris. В то время это место находилось в нескольких километрах от Парижа. Voilà, et il y avait également une présence de Port-Royal à Paris. И было также место, то есть учреждение Пор-Рояль в самом Париже. Le grand dramaturge et poète français Racine a été élevé à Port-Royal. Великий французский драматург Расин воспитывался в Пор-Рояле. Donc Port-Royal représente à la fois un haut lieu de pensée théologique, très marqué par Saint-Augustin. То есть, с одной стороны, Пор-Рояль является местом, связывается с местом высоких богословских студий, во многом вдохновленных мыслями Августина. Un foyer culturel très vivant. Очень активно развивающаяся культурная среда. Et une menace pour le projet absolutiste du roi Louis XIV. И угроза для абсолютистских тенденций Людовика XIV. C'est pourquoi au début du XVIIIe siècle, Port-Royal des Champs sera détruite
Поэтому в XIX веке Порт-Рояль-де-Шам, эта часть учреждения, была разрушена. La famille de Pascal a été reconduite à une foi plus vivante par un familier, quelqu'un qui était très proche de Port-Royal. И семья Паскаля была связана с этим по-новому ожившим местом христианских исследований, жизни христианской, через одного родственника. Et la propre sœur de Pascal sera religieuse à Port-Royal. А затем уже сама сестра Паскаля была монахиней в Порт-Рояле. Voilà, vous avez là la mère Angélique Arnaud qui a renouvelé, qui a restauré la stricte observance à Port-Royal, qui a renouvelé la ferveur religieuse. Здесь мы видим монахиню Анжелик. Oui, mère Angélique Arnaud. Мать Анжелик Арно, которая была настоятельницей, которая по-новому задала большую энергию для развития общежития в Порт-Рояле. Jacqueline Pascal, la sœur de Pascal. Жаклин Паскаль, сестра Блеза. Et la nièce de Pascal qui a bénéficié du miracle de la Sainte Épine. И племянница Паскаля, о которой идет речь, то есть она, с ней случилось чудо святого Терния, о котором мы говорили. Voilà, alors la grande référence de Port-Royal, c'est Saint-Augustin, et le Saint-Augustin de la fin de sa vie, c'est-à-dire un Saint-Augustin qui lutte contre l'hérésie pélagienne. И то есть фигура, к которой постоянно возвращается Порт-Рояль, это святой Августин, и в частности поздний Августин, который сражается против ереси пелагианства. Parce que les pélagiens pensaient que l'homme pouvait se sauver par sa propre valeur morale et n'avait pas vraiment besoin d'être sauvé par Dieu. Пелагий говорил, что человек может спастись благодаря своей собственной моральной силе и не нуждается в милости Бога. C'est pourquoi le dernier Saint Augustin accentue très fort le mystère du péché et de la prédestination. Поэтому поздний Августин столько внимания уделяет тайне греха и предрасположенности. Bon, enfin, le mystère du péché, ça suffit. C'est pas grave. Et voilà. Et Port-Royal va être très marqué par un théologien contemporain du XVIIe siècle, hollandais, qui s'appelle Jansenius. И на Блеза Паскаля большое влияние оказал современный ему богослов голландский Янсений. Et les idées de Jansenius vont servir de prétexte pour la destruction de Port-Royal. Именно идеи Янсения послужили предлогом для закрытия Порт-Рояля. Pascal va être pris dans ces conflits politico-religieux. Паскаль охвачен, участвует в этих политико-религиозных конфликтах. Et c'est pourquoi il va écrire lui-même une œuvre ironique et pamphlétaire qui s'appelle Les Provinciales. Именно поэтому он пишет памфлет, это ироническое произведение, письма к провинциалу. Anonyme. Анонимно пишет. Le dernier aspect de ce contexte très important parce qu'il est aussi, je crois, la troisième source des pensées, c'est la renaissance au XVIIe siècle en France d'un paganisme. И последний источник, который тоже очень важен для осмысления всего вышесказанного, это еще одно обновление, связанное с XVII веком, новое развитие язычества. Ce paganisme a deux figures. У этого язычества два лица. Un paganisme d'inspiration stoïcienne.
одним из источников является стоицизм, qui met donc l'accent sur la grandeur de l'homme, который отталкивается исходит из величия человека. et qui rejoint donc le pélagianisme, si vous voulez donner une Каким-то traduction образом théologique. можно сказать, что это также связано с пелагианством. Et puis un deuxième courant qu'on pourrait appeler épicurien, Второе течение можно назвать эпикурейским, plutôt sceptique, скорее скептическое, libertin, либертенское, oui, libertinage intellectuel, on prend un peu partout des choses. такая интеллектуальная свобода, когда мы можем использовать идеи совершенно разных течений Et libertinage для moral. своей пользы. Моральная Et libertinage. ces libertins s'appuient sur la nouvelle physique pour dire qu'au fond, la vérité, la seule vérité dont on peut être à peu près sûr, c'est la vérité scientifique. И последователи этого течения, Oui. Hein, либертенцы, oui, libertins. Je sais pas. они опираются на ils s'appuient Sur la seule vérité probable, c'est la vérité и они scientifique. опираются на идею о том, что единственная конечная истина это научная. Molière a mis en scène un libertin en la personne de Don Juan. Мольер изображает либертена с помощью фигуры Дон Жуана. Et dans la pièce de Molière, la profession de foi de Don Juan est « Je crois que 2 et 2 font 4 ». И выражение, символ веры Дон Жуана, которое в произведении выражается в словах «Я верю в то, что 2 плюс 2 равняется 4». Pascal a des amis libertins. У Паскаля есть друзья либертены. Et donc, le projet des pensées, c'est de permettre à ses amis libertins de découvrir leur propre dignité. И проект мыслей связан с тем, чтобы позволить этим друзьям по-новому открыть собственное достоинство. Je traduis cela d'une manière contemporaine. Я перевожу это на современный язык. Je crois que le cerveau humain est un système très compliqué de neurones. Мне кажется, что человеческий мозг – это сложная система, состоящая из нейронов, dont on va bientôt connaître la carte et les lois, мы скоро будем иметь полную карту и законы их функционирования, et que la pensée humaine est le produit de ce matériau complexe. и мысль человека является производной от работы этого сложного механизма. Это позитивисты или нет? Что позитивисты? Это перевод на современный язык. Нет, вообще вот это Здесь c'est le mouvement positiviste. Oui, oui, on peut appeler ça du positivisme si on veut. Voilà. Comment parler aux libertins? На каком языке, как обращаться к либертенам? Pascal va entreprendre une apologie. Паскаль выбирает для этого язык апологии. Une apologie, c'est très dangereux. Апология – это очень опасно. Parce que, premièrement, on risque toujours de commencer par poser la conclusion et ensuite de construire le raisonnement pour arriver à la conclusion. Почему это опасно? Главный риск в том, что мы отталкиваемся от того, что предлагаем некоторый ответ, некоторую мысль, а затем уже начинаем подстраивать весь ход логических размышлений, чтобы прийти к ней. Et à ce moment-là, l'apologie est une idéologie. И тогда апология оборачивается идеологией. Le deuxième danger, c'est de rationaliser le mystère. Вторая опасность заключается в рационализации тайны, Et de réduire la foi à la raison. в том, чтобы свести веру к разуму. Le troisième danger, c'est d'écrire seulement pour les autres
ad extra, Третья опасность заключается в том, чтобы писать исключительно для других, ad extra. et de manière offensive et défensive. И таким образом язык становится атакующим и защищающимся. Si c'était ça l'apologie de Pascal, il faudrait l'envoyer promener. Если бы такой была апология Паскаля, можно было бы спокойно на нее закрыть глаза. Mais ce n'est pas cela l'apologie de Pascal. Но она далеко не такая. La manière de Pascal est très différente. Подход Паскаля очень отличается от всего этого. Il va interroger le mystère de l'homme. Он задает вопрос о самой тайне человека. Il ne va pas éliminer le mystère Он не старается избавиться от тайны au bénéfice d'une rationalisation. ради некой рационализации. Il va faire surgir la dignité de l'homme de ce mystère lui-même. Он позволяет проявиться достоинству человека изнутри самой этой тайны. Par conséquent, le foyer de son apologétique n'est pas, si je peux dire, n'est pas Dieu, mais d'abord l'homme. Поэтому, если можно так сказать, что жилищем, пристанищем этой апологии является не Бог, а сам человек. Deuxièmement, il va enraciner son apologie dans l'écriture. Во-вторых, он укоренит свою апологию в Писании. Dans l'écriture, c'est-à-dire non pas simplement dans le texte de la parole de Dieu, mais dans l'historicité de l'homme. В Писании значит не в буквальных высказываниях, которые мы находим в Библии, а в историчности человека. Et à vrai dire, non pas seulement dans l'historicité de l'homme, mais dans l'historicité de Dieu. И если дальше говорить, то не только в историчности человека, но и в историчности Бога. Dieu est entré dans l'histoire des hommes. Бог вошел в историю человека. Si je veux connaître Dieu en vérité, je dois le connaître dans sa manifestation dans l'histoire des hommes. Если я хочу познать истинного Бога, я должен открыть Его в тех манифестациях, проявлениях, которые Он дает в истории человека. C'est le sens de l'expérience du mémorial. Dieu, non des philosophes et des savants, mais de Jésus-Christ. В этом смысл того опыта, о котором свидетельствует мемориал. Бог пророков, а не Бог философов. Et enfin, Pascal sait très bien qu'un discours ne peut pas donner la foi. И, наконец, самое важное, Паскаль отдает себе отчет в том, что некоторый дискурс, некоторое изложение не порождает веры. Son projet n'est pas de donner la foi, parce que Dieu seul donne la foi. Его проект вовсе не заключается в том, чтобы даровать веру, потому что только Бог может дать веру. Son projet, c'est, je cite, de porter à rechercher Dieu. Его проект заключается в том, цитирую, чтобы побудить человека искать Бога. Ne pas rester dans la distraction. Не оставаться отвлеченным. Dans ce que Pascal appelle le divertissement. То, что Паскаль называется развлечением. Le divertissement détourne l'homme de son propre mystère. Развлечение отворачивает человека от его собственной тайны. Et le propos de Pascal, c'est de reconduire l'homme à son propre mystère. Мысль Паскаля состоит в том, чтобы обратить человека к тайне самого себя. Alors pour cela, il faut trouver un ordre. И для этого нужно найти определенный порядок. Mais justement,
Pascal ne va pas poser d'abord la conclusion pour ensuite construire l'ordre. Но, как мы уже сказали, Паскаль не предложит некоторое заключение, чтобы затем выработать определенный порядок. Tous les éditeurs de Pascal, depuis le XVIIe siècle, ont chacun fait un ordre différent dans les pensées. Все издатели Паскаля, начиная с 17 века, придавали мыслям разный порядок. Et ceci est très significatif. И это очень важно понимать. L'ordre pascalien reste ouvert. Порядок Паскаля остается открытым. Dans les quelques papiers qu'il avait classés, В нескольких страницах, которые он упорядочил, il y a une liasse de papier qui s'appelle ordre. есть стопка, которая называется «Порядок». Et voilà ce qu'il écrit. Вот, C'est programmatique. и вот что он пишет, это программные слова. Ordre. Une lettre, c'est 39. Tu lis en... Порядок. Письмо к другу с увещеванием обратиться к поискам Бога. Он ответил: «Что мне от этих поисков? Не вижу в них смысла». Ответ ему: «Не отчаивайтесь». Он ответил, что был бы счастлив обрести некое знание, но согласно постулатам самой этой религии, если поверить таким образом, это не принесет никакой пользы, и посему он предпочитает ничего не искать. Ответить ему на это – машина. Machine. Je retiens trois choses et puis je m'arrête parce que il est trop tard. Скажу о трех вещах и затем остановлюсь, потому что нет времени. D'abord, il s'agit d'une lettre. В первую очередь речь идет о письме. Une lettre, c'est quelque chose de personnel qui atteint le destinataire personnellement. Письмо – это что-то личное, что личным образом достигает адресата. C'est une lettre d'exhortation. Exhorter, c'est pas commander, c'est pas contraindre, c'est conseiller. Это письмо советующее, то есть речь идет не о том, чтобы принудить, а в том, чтобы дать дружеский совет. Cette lettre s'adresse à un ami. Это письмо адресовано другу. Il y a des choses qu'on ne peut comprendre qu'entre amis. Есть вещи, которые мы можем понять лишь с другом. Le destinataire n'est pas un méchant, un croyant qu'il faut à tout prix convertir. Адресат – это не злой неверующий, которого нужно любыми силами заставить уверовать. Le destinataire est un ami qu'il faut conduire à son bien. Адресат – это друг, которого хочется направить к его собственному благу. Mais l'ami est découragé. Но друг отчаялся. Rien ne paraît. Ничто не проявляется. Et la première chose à faire, c'est lui rappeler sa propre dignité, l'empêcher de désespérer. И первое, что нужно сделать, напомнить ему о его собственном достоинстве и таким образом не дать ему отчаяться. Et quand il aura retrouvé son désir, je serai heureux de trouver quelques lumières. И когда он откажется от этой своей установки о том, что ничего не имеет смысла, я буду рад ему помочь его побудить в нем желание. Il faudra l'aider à quitter ses passions. Нужно будет помочь ему покинуть его собственные увлечения. Ces passions, ce sont des habitudes qui lui cachent la capacité de sa liberté. Увлечения – это привычки, которые закрывают от него способности его собственного достоинства. Ces passions, nos passions, c'est ce par quoi nous sommes automates aux trois quarts de nos actions. Эти увлечения – это именно то, что делает нас на 3/4 автоматами в нашей жизни. Et pour restituer à un homme sa dignité, il faut lui rendre sa liberté contre ses passions. И вернуть человеку достоинство значит помочь ему
обрести заново свободу перед вызовом этих его увлечений. Il y a deux passions terribles. Есть два ужасных увлечения, искушения. La première, c'est le désespoir, Первый – это отчаяние, et la deuxième, c'est l'orgueil. а второй – это гордыня. Il va falloir permettre à l'homme de trouver sa dignité au-delà du désespoir qui lui dit qu'il ne vaut rien et de l'orgueil qui lui fait croire qu'il est le maître de tout. Нужно помочь человеку вернуть его собственное достоинство, которое поможет преодолеть эти два искушения, когда с одной стороны он говорит «я ничто» и пребывает в отчаянии, а с другой стороны говорит «я все» и закрывается в гордыне. Stop. On Stop. s'arrête là.